Сегодня мы научимся вязать вот такого Деда Мороза. It is bilingual video. Это двуязычное видео. Вяжем скользящую петлю из розовой нитки, slip knot, и затем две воздушных петли, two chain stitches. После этого внутрь скользящей петли провязываем 4 столбика с одним накидом. Four double crochets in the center. И затем вяжем еще один. Не довязанный до конца столбик с одним накидом. И когда у нас будет 2 петли, берем белую нитку и провязываем их вместе. Two loops together with white yarn. Теперь прикладываем все концы ниток к нашей скользящей петле, вот так, и вяжем 8 столбиков с одним накидом белой ниткой. 8 double stitches with white yarn. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, и затем еще один, and 9. И не довязываем его до конца, закрывая розовой ниткой, вот этой. После этого стягиваем драг. И соединяем первую и последнюю петлю с помощью соединительной петли, slip stitch. Во втором ряду будем начинать его розовой ниткой и прикладываем белую нитку к краю работы. Вяжем 2 столбика без накида в следующую петлю, 2 single crochets in the next loop, затем 1, 1 single crochet, затем снова 2, и так повторяем. 2 single crochets and 1 single crochet and repeat. И в самую последнюю петлю вот тут вытаскиваем петлю, pause loop, и затем меняем нитку и закрываем 2 петли вместе белой ниткой. Two loops together with white yarn. Теперь будем вязать белой ниткой. Одна воздушная петля, chain stitch, и затем 4 столбика с одним накидом в следующую петлю. Four double stitches in the next loop. Делаем попкорн. Insert the hook in the first double stitch. Insert in the loop and pull the loop. Вот таким образом. Дальше вяжем 5 воздушных петель, 5 chain stitches. 2,
3, 4, 5. Затем вдеваем крючок во вторую петлю. Insert the hook in the second loop. И вяжем соединительную петлю, slip stitch. Потом провязываем одну воздушную петлю, one chain stitch. И дальше повторяем repeat. 4 столбика с одним накидом в следующую петлю. 4 double stitches in the next loop. И делаем попкорн. Insert the hook in the first double stitch and pull the loop. И снова пико из 5 воздушных петель, провязываем воздушную цепочку. 5 chain stitches in the second loop, insert the hook and slip stitch. Таким же самым образом, как мы уже вязали. И так повторяем до конца вот всю вот эту часть белую. Вот я уже провязала, и дальше вяжем 3 воздушные петли, 3 chain stitches и соединительную петлю, slip stitch. Вот борода готова уже. Теперь вяжем по краю шапочку, провязывая столбики без накида. Single crochets in the next loops. И в самом конце соединительная петля. После этого нитку можно уже будет отрезать. Дальше будем вязать красной ниткой и вытаскиваем из каждой петли по одной петле. Pause loop. До конца шапочки. Я набрала 9 петель и конец нитки желательно оставить около 25 сантиметров. Затем закрываем петли по 2 петли вместе. Первая петля воздушная, chain stitch, и потом по 2 петли вместе до конца ряда. Two loops together. Так вяжем до конца. Теперь набираем петли второго ряда, pause loops. До конца этого ряда. И будем закрывать, но уже с убавлением. Убавляем по 2 петли с каждой стороны. Two loops together. И в самом конце 3 петли вместе. 3 loops together. Следующий ряд. Вот эту петлю пропускаем. И следующую набираем петли. Pause loops. Здесь по 2 петли сразу. И закрываем так, как закрывали первый ряд. То есть сначала одна воздушная петля. Chain stitch. А потом по 2 петли вместе. Two loops together. Четвертый ряд у нас будет такой же, как второй. То есть набираем петли обычным образом. Pause loops. А потом закрываем так же, как второй ряд. То есть сразу по 2 петли вместе. Two loops together. И в конце 3 петли вместе. Three loops together. Следующий ряд вяжем как первый. То есть сюда не надо вдевать. Pause loops. From each loop. Здесь в конце по 2 петли. И далее одна воздушная петля, chain stitch, и по 2 петли вместе, two loops together. И
так далее. Чередуем один ряд с убавлением, другой ряд без убавления до конца. Следующий ряд будет с убавлением. Потом по 2 петли вместе, 2 loops together. В конце 3 петли вместе, 3 loops together. И следующий ряд без убавлений. Тут уже осталось очень мало петель, всего 3 петли. И без убавлений закрываем этот ряд. Chain stitch and 2 loops together. И дальше снова набираем еще 2 петли. И теперь с убавлениями. 2 петли вместе, 2 loops together, и еще раз 2 петли вместе. Вот такая получилась шапочка. И теперь поворачиваем работу наизнанку, вот так. И с изнаночной стороны провязываем соединительные петли. Slip stitches до конца этой шапочки, чтобы она была красивее по краю. Вот так я провязала до конца. Уже нитка не нужна, можно ее отрезать. Эта шапочка загибается, как у настоящего Санта-Клауса. Осталось сделать помпон, нос, глаза и усы. Нос у нас будет красный. Провязываем 2 воздушные петли. 2 chain stitches. И в первую воздушную петлю вяжем пышный столбик. Pause loop. И потом делаем накид. Ярново. И так повторяем несколько раз. Вот уже такой достаточно хороший носик получился. И провязываем все петли вместе одной петлей. All loops together. И потом вяжем воздушную петлю. Chain stitch. Ниточку вытягиваем и отрезаем. Вот это наш носик. И точно так же делаем помпон для шапки. Оставляем хвостик. Вяжем 2 воздушные петли. И в первую петлю провязываем пышный столбик, точно так же. Потом все петли вместе и одна воздушная петля. Вот помпончик такой готов. Помпончик пришиваем с помощью иголки вот сюда, на шапочку. А чтобы сделать усики, наматываем вокруг пальца нитки. После этого берем наш нос и снимаем эти намотанные нитки. Внутрь продеваем нитку с помощью крючка. Вот таким образом. И завязываем нос вот тут, в этом месте. Просто делаем узелочек. Вот. За эти кончики ниточек используем для того, чтобы пришить нос по центру. Вот сюда. Я буду делать это вот такой большой толстой иглой. Ну вот просто пришиваем этот нос в центр прямо. И закрепляем. Вот так я зашила. И теперь отрезаем ножницами посередине. Вот эту часть зарезаем ножницами. И подравниваем. Вот такая стрижка усов. Усики готовы. Можно сделать их покороче, можно подлиннее. Осталось пришить глаза и помпон. И вот такой получится Дед Мороз. Глаза можно делать из пуговичек, можно использовать пайетки. Или лучше всего использовать настоящие глазки для игрушек. Тогда Дед Мороз будет очень красивый. Вот такие у меня получились бородатые Деды Морозы, Санта-Клаусы.
Сзади я оставила две нитки. Можно будет завязать мешочек с подарками. А еще Деда Мороза можно повесить на елку. Нажмите на колокольчик, и вам будет мгновенно приходить уведомление, как только появятся новости. Дорогие друзья, хочу вас очень поблагодарить за теплые отзывы о моих уроках, за то, что подписываетесь, ставите лайки и остаетесь со мной. До новых встреч!